Сейчас будем с Макарчиком пробовать. Смотри, Макар, мама сперва. Мама сперва, да? А ну-ка, Макар как будет дышать? Вот так будешь дышать, да? Какая интересная штука, да? Давай пробуй. Видите, какая интересная штуковина. Вот, сейчас подышим, и кашель сразу же должен стать меньше. Странная, да, какая-то штука, скажи, странная какая-то штука. Погрызи, погрызи, у нас как раз зубы режутся, да, погрызть можно. Вот так, вот так. Ой, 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 ой. Нет, не надо, что не надо. Не будешь больше. Пойду слюнявчик стирать, весь мокрый. Там еще один грязный есть. Вернее, они не грязные, они просто мокрые. Этот тоже сейчас постираю. Очень мокрые. Все в слюнях. Пока Макарчик спит, уже высохнут на батарее. А Макар вот так вот. Тянется к еде. Пищит и тянется к кастрюлям. Да? Ты есть опять хочешь? Он у меня постоянно голодный. Он хочет кушать всегда. 35 минут поспал и все. Конечно, не выспался, наверное. Вот и вредничаешь. На ручках все сидит и сидит. Кстати, вот эта вот вещь, это прекраснейшее средство для тех, у кого есть домашние питомцы. Он собирает шерсть очень хорошо. Шерсть, пыль, вот это все, которое, когда коты и собаки линяют, чтоб квартира просто включил, и пускай он бегает, собирает все это. Мы уже подходим к детскому саду. Сейчас заберем Анютку. И сегодня у нас намечается встреча 3 мам. Так что поснимаю немножко видосики, потом покажу вам. Сегодня мы встречаемся на улице. Весна, конечно, не чувствуется с первого дня. Так завидно мне, смотрю на ютубе. В Германии, в Казахстане, там даже на юге России уже так тепло, так классно, все тает, снега нету, солнечно. Завидно. У нас, говорят, еще весь март будет холодным, будет лежать снег до конца марта. Обидно. Хочу весну уже, такая зима была пипец холодной. Хочу весну теплую, нежную. Птички, листочки, зелень. Макарчик, что такое? Надоело тебе сидеть? Да, надоело. Что-то девчонок наших долго нету. Мы с Катюшкой встретились. Всем привет. Малой спит. Таисия вот там бегает у нас, играет. Уже все сосульки собрала. Лишь бы не в рот. У нас сегодня такой варежки даже стащать. И вот как нас уже много. Все, мы сейчас паровозиком пойдем, потому что... Таисия, привет, зайка. Да, я вам принесла соски с усами. Мы не сосем соски. Уже все? Вот так. Вот такая у нас большая компания. Ау. У меня пятка на шов влез. Сейчас поправим. Макарчик уснул у нас. Этот проснился, да? Так, что у нас? 7 месяцев, 8 и почти годик, да? Годик? Годик, да, годик. Неудобно. Слетело там что-то у тебя? Да, носок слетел. Носок слетел, давай посмотрим. Ох, а где носок? Вот носок. Давай одевать. Все, не могу я камеру. Опа, опа. Все отлично? Ага, отлично. Одеваем. Подожди, сильно не нажимай. Вот так. Все, сейчас юбочку оденем от штанов сперва. Готовы? Пойдемте к реке. К реке нам не пройти с колясками, девочки.
Макарчик, посмотри тоже на меня. Данил смотрит. Да, ты смотришь? Вот они, малыши наши, играют. Да, ой, ты сладенькая. Мы зашли в гости. Соса, да, у него соса. Макар так интересно опять сидит. Одна нога назад, другая нога вперед. Макар, это твоя соса? Что? Ты хорошенький. Не бойся меня. Яблоко с грушей. Уже Данила трогает. Да, трогают друг друга. Да, разница в месяц. Месяц и неделя. Что? Ты такую будешь кушать? Что-то сказать хочешь, да? Сказать что-то хочешь ты. Что хочешь сказать? Ням-ням-ням. Будешь? Сейчас тебе открою. А Макар еще такой не пробовал. Нет, мы еще не пробовали. Вот твой умеет, да, есть? Да. Я так поняла. Я видела видео, где вот ты ему давала. И он сам. О, мама! Мама пришла. Так. Вкусно? Вкусно? Он тоже. Малыши, карандаши. Даня? Как все потому, что встал. В мячик играют девочки. Тасенька так сама по себе, да, все время к нам. Макар все встает, садится, встает, садится, встает, садится. Ванька, встань-ка. Вот, кстати, ребеночек тоже в 6 месяцев встал на ножки. И что, падал тоже? Да. Ты с ума не сошла, пока он падал? Нет. Ты уже привыкшая? Как-то не особо падал. Он быстро начал понимать, что сразу нужно садиться. Сфотографируем их зубастиков. По 2 зуба у малышей наших. Я фоткаю. Ребятки, Сфоткаем двоих, а? вот такой вот кипиш у нас. Иди ко мне, иди ко мне. Ой, девчонки хвастаются малышами своими. Няньки. Иди сюда, иди сюда. Что-то вы в разные стороны-то развернулись, а мне как вас снимать? А? Листок? Одеваемся, идем домой, время 8 часов вечера. Вот так вот быстренько прошел день. Так, мы домой идем. Машенька пришла со снегокатом, девицы. Сидят на снегокате довольные. Ой, как плохо видно меня, да? Пока-пока.